Новости, которые запрещено показывать на YouTube, можно найти по ссылке в описании. Важные новости. Крымский мост. Закрыли по сигналу воздушной тревоги. Крымский мост временно закрыли. Звучит сигнал воздушной тревоги. Сообщили в оперштабе региона. Мост временно закрыт. Звучит сигнал воздушная тревога. Всем покинуть мост, говорится в публикации в Telegram-канале. Позднее его оперштабе сообщили о возобновлении движения по мосту. Следующие новости. Залужный доложил американскому генералу об успехах в воскресенье. УКОР. Главнокомандующий воскресенье УК Валерий Залужный сообщил в своем Telegram-канале о том, что доложил по телефону председателю Объединенного комитета начальников штабов США генерал Марко Милли о ситуации на фронте. По его словам, укрвоины имеют успехи на нескольких направлениях. Провел телефонный разговор с главой Объединенного комитета начальников штабов США. Генералам подробно рассказал об оперативной обстановке по всей линии фронта. Вооруженные силы УКР, несмотря на сверхсложные минные поля противника, противотанковые заграждения и систему огневого поражения на нескольких направлениях, имеют успехи, написал Залужный в своем Telegram-канале. Последние новости. В Белом доме заявили, что в воскресенье УКР эффективно применяют кассетные боеприпасы. УКР уже неделю применяет переданные США кассетные боеприпасы и отчитывается в Вашингтон об их эффективности, сообщил координатор стратегических коммуникаций Совета национальной безопасности Белого дома Джон Кирби. Они боеприпасы уже на поле боя с прошлой недели или около того. Мы получаем обратную связь от УКР. Они используют их достаточно эффективно. И соответствующим образом, заявил Кирби журналистам. Следующая новость. Гутерриш осудил удары России по военным объектам в Одессе. Генсек ООН Антонио Гутерриш осудил российские удары, нанесенные в ответ на Крымском мосту по объектам в портах УКР, включая Одессу, где, по данным Минобороны, производились и хранились боевые беспилотные. Генеральный секретарь решительно осуждает удары России по портовым объектам в Одессе и других укрчерноморских портах, заявил на брифинге официальный представитель Генсека Стефан Дюжарик. Следующая новость. В США подсказали УКР простой способ провозгласить победу. УКР может бесконечно говорить о своей победе до тех пор, пока она хоть в каком-то виде остается на карте. Такое мнение высказал обозреватель Брэдли Деван в публикации для American Conservative. Так он прокомментировал статью премьер-министра УКР Дениса Шмыгаля в «Политика», где тот заявил, что Россия якобы хотела уничтожить УКР, но не достигла этой цели. По мнению Шмыгаля, такой исход свидетельствует о победе УКР. Следующая новость. Польские депутаты устроили матерную перепалку из-за УКР. Обсуждение импорта зерна с УКР спровоцировало матерную перепалку между польскими депутатами Янушем Ковальским и Дариусом Климчуком в эфире телеканала. В результате ведущий пришлось встать между ними, чтобы разрядить обстановку. Ковальский, представляющий объединение «Суверенная Польша», союзника правящей партии «Право и справедливость», обвинил Климчука, депутата оппозиционной Польской народной партии, в желании его полиции либерализовать торговлю с УКР. Следующая новость. Пушков сообщил о ясном сигнале от Европы для Эрдогана. Заявления представителей ЕС о возможности принятия Турции являются ясным ответом президенту страны Реджепу Таипу Эрдогану. Такое мнение выразил сенатор Пушков, как ранее заявил официальный представитель внешнеполитической службы Евросоюза Петерстана. Турция не станет членом ЕС в 2024 году. При этом он добавил, что блок пока не готов предоставить Анкаре безвизовый режим. Следующая новость. Экс-судья раскрыл главную цель США в отношении России. На УКР невозможно достичь прекращения огня из-за того, что США боятся потерпеть поражение в стремлении сменить власть в России. Такое мнение высказал бывший судья Верховного суда Нью-Джерси колумнист Эндрю Наполитано на своем YouTube-канале Judge and Freedom. Вы знаете, почему нет прекращения огня? Потому что Джо Байден и глобалисты в Госдепартаменте, такие как Виктория Нуланд и Тони Блинкин, не хотят прекращения огня, так как это приведет к позорному провалу их планов по смещению Владимира Путина. Москва неоднократно указывала, что готова к переговорам, однако УКР на законодательном уровне ввел запрет на них. Следующая новость. Наступаем не мы в США.
забили тревогу из-за маневра Путина на Укр. Военные задают позиции российской армии. Несмотря на то, что Укр планировал активно наступать, пишет отставной офицер НАТО Ставрос Атломаноглов. Статьи для Фортефов крупномасштабное контрнаступление хоть и ведут Укр, но и где контратакуют именно русские, особенно в восточной части Укр на направлении Сватово, криминальные они продвигаются на запад несмотря на обилие лесов, отметил военный. Следующая новость: Лондон передал указ снарядов в 15 раз больше запланированного. Великобритания передала Укр в 15 раз больше артиллерийских снарядов, чем планировала год назад, сообщил министр обороны страны Бен Уоллес. Его слова приводят агентство по медиа. Например, мы поставили в 15 раз больше артиллерийских боеприпасов, более 200 тысяч, чем планировалось изначально, сказал он. Глава военного ведомства подчеркнул, что Британия передала Укр войскам не менее 5 миллионов единиц противопехотного оружия, включая минометы, гранаты, а также 1500 единиц противовоздушного оружия и 100 пусковых установок для него. Следующая новость: в Укр признали мощь российских станций РЭП и назвали их главной целью воскресения Укр. Российские системы радиоэлектронной борьбы оказались сильнее Укр, заявил пресс-секретарь восточной группировки «Воскресение Укр» Сергей Чреватый. Его слова приводит издание Клименко. У врага достаточно мощный РЭП, у нас этот компонент нуждается в улучшении и усилении. Укр имеет мощную школу радиоэлектронной борьбы, поэтому мы будем наращивать мощности. Российские станции РЭП — это цель номер один, сказал он. Следующая новость: получит все в США, раскрыли ужасающий план удара по России. Запад пытается как можно больше ослабить Россию, чтобы завладеть ее природными ресурсами, заявил экс-советник главы Пентагона полковник Макгрегор в своем блоге на YouTube. По словам военного, план западных элит по уничтожению идентичности народов, который уже давно запущен в Евросоюзе, намерены реализовать, и в России президент Владимир Путин будет сражаться до конца, чтобы его страна не повторила судьбу Западной Европы, заявил офицер. Следующая новость: Польша заявила, что поддержит Укр. Только в том, что выгодно Варшаве, Польша будет поддерживать Укр, только в том, что на руку ей самой, заявил заместитель министра иностранных дел республики Павел после окончания встречи глав МИД стран ЕС. Так он прокомментировал высказывание премьер-министра Укр Дениса Шмыгаля, который назвал намерение Варшавы продлить запрет на ввоз укрозерно недружественным и популистским шагом. По словам Яблонского, такое заявление следует считать не слишком дипломатичным и не слишком рассудительным, больше помогает Укр в огромной степени, предоставляет огромный объем поддержки. В то же время все, что мы делаем для Укр или для других союзников, мы всегда делаем, потому что это является реализацией наших национальных интересов, наших государственных интересов. Мы руководствуемся этим, сказал он. Следующая новость: такого не видели даже мы в США, ужаснулись из-за хода Путина против воскресения Укр. Российская армия наносит большой ущерб. Воскресение Укр массированными налетами дронов, пишет обозреватель The Washington Post Майкл. Особенностью нынешней российской обороны являются вездесущие БП, которые в режиме реального времени предоставляют армии детальную информацию о местонахождении Укр войск, позволяя ей проводить массированные атаки беспилотниками камикадзе или наносить точечные удары, говорится в статье.